Ты не признаешь. Просто сейчас на прямом Skype включен Олег Газманов, народный артист Украины. Олег Михайлович, здравствуйте. Здравствуйте, только я не народный артист Украины. Россия! А! Россия! Ну что, недолго не тот день, недолго тот час, когда вы станете им. Да. Доброе утро. Олег Михайлович, ну что ж, вас мы поздравляем с праздником. С 23 февраля, мы, вот я скажу нашим зрителям, что Олег получил профессию инженера-минера в Калининградском высшем инженерном морском училище, если что, поправьте меня, а затем вы служили подригой на миноторпедных складах и офицер запаса, все верно? Ну да, только моя профессия судовой и компрессорной машинной установки, то есть я инженер, а инженер-минер это моя военная специальность, а на складах, да, полуостров Мангли это под Ригой. Мы там проходили практику и служили, в общем-то. Олег Михайлович, помните какие-то хорошие, курьезные, интересные истории во время службы? Вот когда мне такой вопрос задают, мне сразу вспоминается куча историй, но они все не Ну, самое, абсорцией. что ни на есть, которую вы готовы рассказать своим друзьям и вспомнить в очередной раз. Но ну, было много разных историй. Вот так это у, у нас был такой, значит, один бравый очень начальник организационно-строевой службы такой, значит. Он такой, я не помню, он или азербайджанец, ну такой кавказского направления, такой красавец мужчина, с таким голосом потрясающим. Он говорит, равняйся там, ну все училище просто на ушах стояло. И вот он пришел принимать как-то, как мы там по плацу ходим, прямо под стенами нашей высшей мореходки, вот, он так стоит, весь с иголочки одет, и сверху ведро помоев выливает просто на всех. Это ужас. Все замерли, значит, он поворачивается и говорит, и он даже, он у него без акцента он говорит, да. Но в этот момент такой стресс, он даже с таким кавказским: Если ты мужчина, покажись. И через, через 20 секунд, там с третьего этажа, значит, такая рожа в противогазе высовывается. Ну, чтобы никто не видел. Ну да, естественно, и под дикий хохот, ну, вообще... Бедный, как ему там внутри дышалось. А, Олег Михайлович, Шесть. недавно да, вот или... в прямом эфире у нас был ваш сын, Родион. Вот можно поинтересоваться, вы бы отдали его в современную армию? Ну, отдал бы, почему нет? Я считаю, что страшил их э, значительно больше, чем все на самом деле. И потом в армию приходят. Ребята, которые, они же не приходят, там, я не знаю, из рая откуда-нибудь, там, или там, они приходят из той жизни, в которой мы все живем. Поэтому, естественно, возникают всякие нештатные ситуации. Но, мне кажется, молодой парень должен пройти испытание коллективом. Скажем так, коллектив ⁇ это сила, а силы есть, ума не надо. Нужно быть защищенным от разных ситуаций в жизни. Но для Потому того, чтобы когда... быть защищенным, для этого нужен ум, согласитесь. Uh, ум не только не то, да. и ум нужна, и практика нужна, понимаете, еще нужно понимать, что такое, уметь не обижаться на всякие глупости, как минимум. Uh, Олег, далее. ну, без вас не обходится ни один концерт любого рода войск, посвященный, крупный концерт в России. А вот могли бы с пожеланиями нашим зрителям и мужской аудитории, да и, собственно говоря, женской, потому что это вторая половинки, и может быть какой-то куплет спеть. Вы знаете, сейчас я сижу в аэропорту. Тут э, мне не очень удобно, здесь а -а -а. люди еще сидят. Во-первых, Газманов запил с наушниками, слышу, вообще с ума сошел. Во-первых во-вторых, у меня было сложные три дня. У меня за эти три дня было, я не знаю, сколько выступлений, и я вот поездом ехал в Питер, из Питера еще в одно место. Значит, сейчас я только что вернулся в 7 утра э, на белорусский вокзал и сейчас сижу в аэропорту Шереметьево. У меня вылет в Беларусь э, в Минске, у меня там сольный концерт сегодня, еще съемка клипа. То есть у меня сейчас, ну, не то что даже желания особого нет петь, если честно. Поэтому Но в любом я наверное, случае... просто скажу. Да, да, скажите. В любом случае, во-первых, хочу сказать спасибо. Спасибо всем, кто ходит на мои выступления, поддерживает меня. Тем более, что скоро у меня будет большой тур в Украине. Мне в этом году 60 лет. Жизнь удалась. Много новых песен, которые хочется показать. В этом году будет мой новый альбом. Поэтому спасибо всем, кто меня поддерживает. Это, во-первых. Во-вторых, спасибо, что и в Киеве, и вообще в Украине встают, когда я пою песню офицера. Это не только дань уважения мне, а скорее, наверное, тем воинам, которые Родину защищают. Поэтому я хочу пожелать всем настоящим мужчинам, чтобы рядом были настоящие любящие женщины, чтобы тыл был крепок. Это, во-первых. Во-вторых. Ну, счастье, удачи, здоровья. Такие банальные слова, но очень искренние. Не очень нужны и очень, Всего нужны, и очень важны. Олег Михайлович, спасибо. Будет с концертом в Киеве. Приглашаем в гости. Снеданку Зуден плюс один. Спасибо, спасибо, что были спасибо. у нас в эфире, народный артист. Росії що був на прямій связі. Ну а у нас є подарунки і сувеніри, власне, і приємні зустрічі для глядачів сніданку з ним присуди. Ми продовжуємо дізнаватися. Хто з наших глядачів найбільш з найбільший знавець італійської кухні? От нагадаю, що подарунок вечеря на двох у найромантичнішому ресторані. Упродовж лютого всі бажаючі можуть скористатися пропозицією вечеря на двох. Адресу сайту ви зараз бачите на екрані. Запам'ятайте і не забувайте залишати ваше ім'я там прізвище, так. Контактный номер телефона. Наш номер телефона 494-1194. Код города Киева 044. И я хочу сейчас а, вам. А...